Сидел я, ребят, лепил. От этого немножко опупел и вышел в лес. Вот смотрите, это сражение белки, скорее всего, и какой-то хищной птицы, какого-нибудь ястреба. Вот. Ну, вот. Так, опять что ли ты хренотой занимаешься? Ну что, ребят, я вот сюда собираюсь пройти. Да, прям вот сюда. Как все деревья просто повалило мокрым снегом к земле. То есть вот тут раньше было прям вот спокойно пройти. Вот куда я сейчас показываю, тут была прям проход. А сейчас просто офонареть. Как тут вообще можно куда-то пройти? Нет, ну я все равно пойду. Потому что я для чего сюда пришел? Единственное, надо телефон убрать куда-то в этот внутренний, вообще в карман, в рубаху, потому что снег сейчас будет падать просто везде и всюду. И забиваться во все дыры. То есть там, где раньше можно было пройти, сейчас ну нереально. То есть тропинок даже не видать. Они не намечаются, тропинки. Да, лес сказочный вообще, короче. Я еще и шашлыки собрался жарить. Так-то между нами. Я не просто так иду, я хочу пожарить мяска. Блин, жалко, что у меня у куртки отстегнут капюшон. Я прям сейчас жалею. Потому что вся эта красота начнет сыпаться мне за шкирку. Да. Вообще, конечно, телефон вряд ли это все передает. Всю эту штуку. Но вон там, вон туда, куда я показываю, я буду жарить шашлык. Я не взял с собой штатив вообще никакой, буду еще снимать с рук. О, уже лыжню кто-то пробивает. Ну, правда, по тропинке это не сильно умно. Ладно, разожгу костер, сниму, покажу. Ну вот, я нашел свое место. Тут, правда, обнаружено пребывание дебилов. Раскиданы были мои покрышки. Снят с углей навес от дождя. И завалено пару рогатин. Ну, как бы дебилам надо дебилизм куда-то применять. Хотя бы сломать пару рогатин, которые не они втыкали. Но вообще лес настолько, вот вообще его этим снегом поменял, что охренеть. Я даже тут все 100 метров, и то умудрился заплутать. Тут такой крючок дал, короче, по этим зарослям. Тут вот напрямую до тропинки всего 100, блин, метров. 100. Вот такая вот, ребята, здесь весч. Блин, опять эта хрень. Так, надо этот телефон в черный список носить, блин, задолбали. Так, мошенники по телефону звонили, надоели говнюки перебивать мне видео. В общем и целом, ладно, мне надо быстренько разжечь костер. Я на самом деле не собираюсь дожаривать угли до конца, дрова, потому что, дрова, мясо. Я его просто хочу задымить и отнести домой, и там уже доделать, потому что у меня реально нету столько времени, чтобы тут целый день торчать. А в то же время мясо с дымком в любой пище будет очень приятно. Ладно, всем привет. Сугроб, шашлык, костер. Разжигал я долго. Мороз, ветка вроде хрустит, начинает нагреваться и потекла. То есть береста и хвойные ветки обязательно для розжига, какой бы мороз ни был. Ну, сейчас не сильно, минус 9. Но тем не менее.
требует усердия. Ладно, не буду долго разговаривать, надо подзадымить мясо, да идти домой, работать надо. Цели прям приготовить мяса нету, потому что нету времени. А вот, чтобы оно дымком, как говорится, пошло, и потом уже дома его доделать, это да. Эти кусочки я просто... Это косточка, я ее просто как бы задымлю, что называется. Чтобы потом в бульончик кинул, а она с дымком. Просто задымляем косточку. Сейчас 20 минут и работать идти. Цели прям приготовить мясо. Такой здесь нету. Костер надо мощнее в 3 раза. Потому что холодно и на такой высоте мясо на морозе делаться не будет. Так что вот так вот. Обрабатываем дымом. Чтобы потом уже его готовить. Такая вот вкуснятина. То есть я буквально, получается, вышел на час. Вот, провозился долго с розжигом, но теперь буду знать, что надо с собой брать розжиг жидкий. Ну, это растительное масло, собственно говоря, берешь, да и все. Оно отлично вообще разжигает. Обыкновенное рафинированное растительное масло. Вот. Весч, можно сказать, весч для розжига костра. Потому что, ну, тут сейчас одни сплошные сугробы. Я тут выходил как Сусанин, блин, такими 8-ками, что обалдеть. Вот. Так что... Погода, офигеть. Ветерка нет вообще, прям вот тихо-тихо в лесу. Очень тихо. Потому что если был бы ветер, вся эта красота бы обвалилась, обсыпалась бы с веток. Такие вот дела. В общем, задымляем и понесем домой. Все, народ. Снял шашлык, убрал рюкзак, отступаем. Надо идти работать. Прекрасный лес. Сейчас буду вылазить отсюда партизанскими тропами, потому что хрен выйдешь. Вот, пойду. Мясо дымком обработал. Теперь его можно хоть в суп, хоть в плов. В общем, такие дела. Партизанские тропы. Фиг с два так просто выйдешь. Ладно, буду аппарат прятать, а то сугроб на него свалится и ханурики. Неправильно это будет. Но идти тут весело, конечно. Уже почти вышел, но остановился все равно поснимать эту красотищу. Вообще ветерок не шевельнет деревья. Абсолютная тишина. Как будто стоп-кадр сделали. Вот реально стоп-кадр. Прям чик. Еще замерло. Как не настоящее. Воздух можно пить. Такое ощущение, вот ты не дышишь, ты пьешь. Прям вот втягиваешь такое вот, как знаете, когда где-то какие-то физические усилия делал, и потом холодной водички родниковой пьешь. Вот такой же сейчас воздух вокруг меня. Ты просто его пьешь. Это офигенно. Просто обалденно. Декабрьский лес — это круть. Это круть. Ладно, выдвигаюсь дальше. Логическое завершение так называемого шашлыка. Сделаем такой пловчик. То есть она до мяса не доготовлена, но она дыму в себя набрала достаточно, чтобы передать это, скажем так, ощущение костра в непосредственно наше блюдо. Вот такая вот будет вкуснятина.